Для работы нам понадобится белый гофрокартон, однослойный, клей ПВА, бумажные салфетки, ножницы, рулетка, канцелярский нож, карандаш, термопистолет, клеевые стержни. И, возможно, вам в конце потребуется акриловая белая краска. Камин у нас будет состоять из 3 отдельных частей. Это, так я их назвала, выступ камина вверх, выступ камина низ. И непосредственно сам камин. Все части будут собраны отдельно и изолированы друг от друга. В конце мы будем склеивать с вами эти 3 части между собой. Таким образом мы с вами получим очень прочный камин. Для камина я использовала 2 листа гофрокартона белого цвета размером 180 на 210. Чтобы изготовить камин, нам необходимо вырезать следующие детали. Для наших выступов нам необходимо вырезать 4 полоски размером 23 сантиметра на 96 сантиметров, 4 штуки. Далее для этих полосок нам необходимы бока. Это будут полоски размером 7 сантиметров, и по общей сложности они должны достигать примерно 5 метров. Вырезайте эти полоски в произвольной форме. Может, это единая у вас будет, да, полоска 5 метров, можно это по 50 сантиметров, по метру разницы не имеет. Далее для самого камина нам необходимо, можно так сказать, 2 квадрата. Квадрат размером 80 сантиметров на 84 сантиметра. Таких квадратов нам необходимо 2 штуки. Чтобы соединить эти стороны между собой, нам необходимы бока и стороны, которые будут являться низом и верхом. Для боков нам необходимо полоски размером 84 сантиметра на 20 сантиметров. Таких полосок нам необходимо 2 штуки. Низ камина и верх камина нам необходимы полоски размером 20 сантиметров на 80 сантиметров и 2 штуки. И последняя деталь в нашем камине остается, это наше окно. Окно у нас будет состоять из полоски размером 20 сантиметров, и по общей сложности, по общей длине полоска должна доходить примерно 1,30 м. Возможно, у вас будет полоска не единой длины, да, 1,30 м, может, вы ее разобьете на части, это тоже допустимо. И последний декоративный элемент в камине – это кирпичики. Кирпичики у меня размером 6 сантиметров на 14 сантиметров. Их количество будете задавать вы, в зависимости от того, какой дизайн камина вы выберете. Приступила к работе, черчу полоски и вырезаю канцелярским ножом. Работаю я на полу, так как на столе мне не очень удобно работать с гигантскими элементами. Так, основные элементы из картона я вырезала, и вот что у меня получилось. Итак, последнее, что мне необходимо вырезать, это окно нашего камина. Для этого я беру наш квадрат, отмечаю по краям по 20 сантиметров и сверху отмечаю 30 сантиметров. У меня получается квадрат 40 на 50. После того, как я нарисовала квадрат, начинаю закруглять наши уголки.
Итак, после того, как я вырезала все элементы, необходимые для камина, я начинаю их склеивать. И первым делом я начинаю склеивать выступы. Техника склеивания камина аналогична технике созданию объемных 3D-цифр. Вы можете более подробно ознакомиться с этой техникой, посмотрев мой видео-мастер-класс изготовления 3D-цифр от А до Я. Главное, для камина не жалейте клея, промазывайте очень хорошо, качественно все бока, все стыки картона между собой. Итак, после склеивания сторон у меня остаются некие неровности наверху. Их я убираю при помощи ножниц или канцелярского ножа. Тем самым делаю поверхность гладкую, без различных выступов. Для того, чтобы крышка камина у нас не прогнулась под тяжестью каких-либо предметов, я выступ наш изнутри укрепляю при помощи ребер. Таким образом я делаю 3 ребра. Также все края и стыки очень хорошо промазываю клеем. И здесь также я убираю выступы, неровности, делая тем самым поверхность гладкой. Картонные ребра создали достаточную жесткость. Теперь крышка камина у нас не провалится, если мы наверх поставим какой-либо тяжелый предмет. И я приступаю к ее склеиванию. Второй выступ камина я изготовила точно по такому же принципу, и в итоге у меня их получилось 2 штуки. Для того, чтобы устранить подобный изгиб на картоне, мы с вами вырезаем произвольный квадрат и приклеиваем поперек этого изгиба. И я приступаю к формированию окна камина. Для этого я полоску сгибаю и буду приклеивать вдоль окна. Очень важно обратить внимание на то, чтобы белая сторона картона была внутри. Итак, окно я приклеила. Как вы видите, по длине у меня полоски не хватило. Там я нарастила маленький кусочек картонный. И теперь я буду приклеивать бока камина. Затем верхнюю сторону и нижнюю. Изнутри камин я решила также укрепить. Вырезала подобные бока из картона, ребра, и приклеила их внутрь камина.
И здесь я решила сделать все-таки петельку сзади камина, чтобы было удобно его в дальнейшем переносить. Сделала 2 отверстия, продела шпагат и завязала. Получается у нас с вами петелька. И вот я все 3 отдельные части собрала, сам камин и 2 выступа. И теперь я все 3 части склеиваю между собой. Очень тщательно также промазываю края и стыки картона между собой. Здесь я заметила, что в оконном отверстии у меня задняя сторона отходит. И там я тоже промажу клеем. Итак, каркас готов. Теперь остается самое интересное, его декор. Нарезаю кирпичики, размером они у меня примерно 14 сантиметров на 6 сантиметров, но если у вас один из кирпичиков будет больше или меньше, ничего страшного, это даже вам будет в плюс. Начинаю декорировать камин с самого окошка. Я изготовила несколько видов кирпичиков, одни подлиннее, другие покороче. И вдоль окошка я начинаю их приклеивать. Начинаю декорировать саму стену камина и с краю в произвольном порядке клею кирпичики.
Декорирую низ камина. Заранее я выложила рисунок, который мне нравится, и затем стала приклеивать кирпичики. Внутри окошка я также выложила определенный рисунок из кирпичиков. Бока я решила кирпичами не декорировать. Выступ камина я также декорирую кирпичами, приклею их в вертикальном положении друг за дружкой. И теперь беру клей ПВА, кисть и бумажные полотенца. Всего на камин у меня ушло 2 рулона. Я промазываю клеем очень хорошо квадрат и затем приклеиваю салфетку. Очень хорошо продавливаю стыки между кирпичами. Даже сверху вы можете взять тот же клей ПВА и еще раз промазать. Почему я использую именно эту технику? Ну, во-первых, клей ПВА при высыхании дает дополнительную прочность картону, а соответственно камину. А во-вторых, салфетки делают текстуру более однородной между кирпичами. Еще хочу отметить тот факт, смотря с какой текстурой, с каким рисунком вы выберете бумажные полотенца, с такой текстурой у вас и будет в итоге камин. Самое главное, не жалейте клея, и если у вас салфетки вдруг будут вздуваться, это нормальное явление, при высыхании салфеточки будут растягиваться. И вот я завершила клеевую, так сказать, основу. Текстура получилась равномерная. Швы между кирпичами получились однородные. И теперь я беру акриловую краску, у меня была в наличии для окон и дверей, и покрываю ими камин. В идеале лучше использовать обычную акриловую краску. Она без запаха и прекрасно ложится на бумагу и быстро высыхает. И вот я завершила окрашивание камина, и вот что у меня получилось в итоге. Результатом я очень довольна, очень эффектный получился, как будто из белого кирпича, эффект старого камина из какой-то волшебной сказки.